Наразі ми чули від долі не втечеш. Чи дійсно це так і хто керує долею? Дізнаємося сьогодні з духовного сніданку. Сьогодні у нас в гостях служитель церкви Сергій Гаврюк, і з ним поговоримо про долю. Доброго ранку, Сергій. Доброго утра. Дякую, що завітали до нас. Доля. Доля людини, доля, яка в нас є, і багато хто каже, що ось така в нас є взагалі доля. Ну Всі mm -hmm. ми знаємо, взагалі, що таке доля. А що ж таке доля от в біблійному розумінні, як би ви сказали? No, Многі люди думають, що це те, що предначертана предначертано предначертана рождения, каким-то родителям діями. А священное писание говорит о том, что судьба ⁇ это то, в чем принимает участие непосредственно сам человек. Угу. То есть э, можно сказать, что доля ⁇ это то, что человек творит вместе с Богом. С Богом или без Бога? Або без Бога. Это есть а чему же Бог вообще формует долю человека? Бог старается влиять на судьбу человека. Он для этого людям дал Библию, он для этого создал церковь. Угу. Он для этого ну, как бы создает разные обстоятельства, использует разные неблагоприятные обстоятельства для того, чтобы человека к себе обратить, вернуть, чтобы ему как бы, показать тщетность его поисков, угу. счастья вне Бога. Угу. Поэтому, то -то, да, Бог, Бог с таким чином, ну, скажем так, как правильно сказать, Вин, э, нес рекомендационную такую роль до, до доли да, людей. То есть он, он, Бог не, не спланировал, чтобы одни умирали в 21 год от наркотиков и алкоголя. А кто-то, будучи там безбожником, там, я не знаю, э, вором и тунеядцем, прожил там долго и счастливо и умер в доброй старости. Нет, это не... иначе все бы в этом мире потеряло свой смысл, свою ценность, и какие-то духовные ориентиры были бы размытыми. Каждый человек определяет свою участь, и здесь ответственность не на Бога нужно перекладывать, а брать ответственность на себя. То есть вы уважаете, что долю можно изменить? Вот, можно изменить, долю конечно. Конечно, не обязательно в 20 лет умирать от наркотиков и алкоголя, говорить меня такая судьба». Бог такую судьбу никому не придумывал. В Библии написано «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». То есть в Божьих Это доля всех, так? Это, ну, это, та доля, то, что, это то, что Бог желает Бог. дать каждому человеку. А примет человек такое предложение, будет ли он жить по этому плану, это выбор человека. Угу. Зрозуміло. Ну Дивіться. Все ж таки хочу з вами трішки якби, посперечатися. Бог знає взагалі наше майбутнє. Бог знає, яким воно буде, в случаю, якщо ми виберемо його або виберемо не його. Тобто він знає декілька варіантів. Бог знає нашого всі, варіанти. всі варіанти нашого майбутнього. Бог знає всі варіанти. Тобто і он немає... і... ось такого, от він знає, як ми виберемо. Ну, Бог же ж знает все. Ну, вот такая дилема трешечки для меня, дивіться. А, выходит так, что Бог э, знает знає майбу... все варианты моего будущего, назовем это mm -hmm. так, але в той же час Он знает мой выбор. Чи, Чи він не знает моего выбора? В том-то и дело, что выбор — это моя личная свобода выбора. Это то, что у меня никто не отнимет, и это выбор делаю только я. Так. И то, какой выбор, выбор сделаю завтра, я сам не знаю, какой <laughs> выбор сделаю завтра. Пример приведу. Бог выбирает. Народ требовал себя царя. И Бог через пророка угу. выбрал первого царя в Израиле Саула. Так. Выбор был чей? Божий. Так. чем все закончилось? Саул идет к волшебница волшебнице умирает за свое беззаконие, потому что обратился к волшебнице с вопросом. Угу. Следующий царь в Израиле. Опять же, Бог через пророка выбирает кого? Давида. Так. Но Давид. Грешит Сурий с женой Урии Хитиянина, берет себе его жену Версавию, себе в жену, жену угу. Урий убивает. И, и тоже вот такая жизнь, не соответствующая как бы моральному облику Божьего избранника. Угу. И следующий царь Соломон тоже Божий избранник. А чем все зависит? А Вроде плоти... бы все хорошо, но потом сколько жен, сколько наложниц. И опять же, в конце концов, человек делает вывод, что вся жизнь прожита не очень-то хорошо. Угу, но, То а есть ведь... Божье избрание, оно еще не означает эм, эм, окончательную как бы, предопределенность э, конца. То есть, в принципе, Бог предлагает людині ось такий шлях. Он э, доверяет людині ось цю, да. ну, долю, которую он желает видеть. Но уже от человека зависит, чи она прийме этот шлях, или она этим планом или нет. Mm -hmm. Часто приводят пример текст, который э, записан в книге Псалтирь, когда Давид говорит, в твоей э, книге все дни для меня назначены, когда ни одного из них еще не было. Это говорит о том, что у Бога есть план. Но будет ли этот план реализован, зависит от кого? А чоловіка. Ну, дивіться, але все ж таки є деякі моменти в житті, які ну, не залежать від нас. Людина може потрапити в автокатастрофу, людина може померти від раку, угу. е, в людини може щось статися, ну, що абсолютно не залежить від нас. І кажуть, от така його доля. Як зрозуміти те, що людина от, ну, таким чином закінчила життя, або, ну, або щось сталося в її житті? Хто цим керує? Мы забываем о том, что мы живем на территории, где э, князем мира сего назван не Бог, а сатана. Угу. И он является источником всех бед, всех войн, всех э, катастроф, всех бедствий, всех э, болезней. Поэтому это все последствия греха. Мы живем на территории, где война, за наши души, за угу. нас, за живых людей. Вот почему, и, и даже если я верующий человек, не обязательно у меня должно быть все гладко и хорошо, и меня тоже это может коснуться. Но самое важное, Бог находится рядом для того, чтобы утешить, для того, чтобы дать силы это пережить и продолжать верить в Него, несмотря ни на что. В этом заключается настоящая вера. Она не является, то есть эм, хорошо мне в этой жизни или плохо, это определяется не тем, эм, все, ли, все ли безоблачно, все и все чудово. ли идеально. Угу. Угу. То есть, не можно сказать, що, э, еще э, какая-то проблема осталась в жизни, это от Бога. Визначив, що ця, наприклад, людина угу. має загинути в такому а, чи все, вона Бога, все списують. Люба проблема, любая катастрофа, люба втрата? Ну, утрата. Кажуть, это... Бог забрав його від вот, інших якихось потрясінь, які могли б <говорить> да, бути в житті. как же Бог любовь, если осталась жена, остался ребенок, вот остались без кормильца, без отца, без, там, без дедушки, остались без сотрудника, без какого-то человека, который делал вклад в жизнь общества. И зачем Богу такой человек? Опять же, зачем его забирать? Мы-то созданы для чего? Чтобы на этой же земле обличать страдания, если мы верующие люди, обличать страдания других, проповедовать Евангелие, быть светом этому миру. Зачем нас забирать? Кому мы, кому мы нужны? вне этого мира. Мы uh -huh. будем нужны Богу после второго пришествия для того, чтобы взять на свое небесное царство. А до этого момента, когда умер, там ребенок умер и говорят, ну ему там на небе будет с Богом хорошо. Но он не попал на небо. Пока, пока еще. Пока еще. Uh -huh. Ну, то выходит так, возможно, я неправильно не сделал вывод, но выходит, что Бог вообще не берет никакой участия в нашем жизни и формировании нашей доли. Принимает участие. Но это участие направлено в позитивное русло. Угу. В позитивне русло, бо яким а... чином? От я, от мені цікаво, як він впливає на долю людини? Яким чином? От ну ми говорили угу. так, що у Бога є план для кожної людини, і все ж таки я думаю, що він якось направляє людину, щоб все ж таки людина йшла по цьому плану, тому що це такий найкращий шлях для людини. Правильно? Угу. Яким чином він це робить? Він же ж не примушивает, же uh -huh. ж там не не каже, так ты не туди пишешь, иди сюды. Uh -huh. Вин, каким осцином это делать? Как? В первую очередь есть определенные законы, которые даже если не брать Библию во внимание, они присутствуют. То есть любой человек знает, если ты украдешь, кого-то убьешь, совершишь какое-то насилие, тебя что ждет? Ждет правосудие. Ну well, так. В лучшем крайне. случае, uh -huh. да. Если человек столкнулся с правосудием, если он попал в тюрьму, если он там еще не понял, что что-то он сделал не так, то в конце концов у него есть Совесть, которая подсказывает ему, что ты сделал не так. Есть какой-то внутренний дискомфорт, человек понимает, что другие ходят на свободе, а ты сидишь в тюрьме там 10, 20, 30 лет. То есть есть причинно-следственная связь. Человек курил всю жизнь, у него обнаружили там, туберкулез рак легких. Ему делают снимок, и доктор ему не верующий, не пастор, не священник, без Библии в руках говорит: вам нужно бросать курить. Но ну, это разве не послание, это разве не предупреждение: займись собой и подумай, как ну, ты это... живешь, ради чего ты живешь? Угу. Способов миллион. Тобто Бог посилає якісь обставини, Бог використовує ці обставини для того, щоб чоловіка до останнього моменту його вернути к себе і спасти його. Навіть використовуєш таких людей, які могли б сказати, що ти не, ти не в той бік ти йдеш. Поразному, так. Да. Угу. Ну а якщо до того, є така думка, що Бог призначив конкретних людей до спасіння. вот есть российский язык, это звучит предопределение. То есть он определил, что эти люди предназначены для спасения, а эти не будут спасены. Ну, если, бы так, было, так и будет, если бы так было, было Потому бы что... очень легко быть верующим uh -huh. человеком. Если человек в церкви, значит, все хорошо, Бог тебя привел к спасению. Если человек где-то там ходит в мире, значит, что? Расслабьтесь, ничего для него делать не нужно, руку помощи ему протягивать не нужно, ему не нужно э, ни центр реабилитации, ему не нужно ни, ни детоксикации, ему не нужно учить жить без сигарет, э, ему не нужно, его нужно учить нормальной семейной жизнью. Он предызбран к чему? К погибели. Но Бог не предызбирал людей. Я уже процитил в тексте Иоанна 3,16. Бог возлюбил мир так, что отдал своего сына, дабы всякий верующий в него не погиб, но имел жизнь вечную. Достаточно поверить. Божьи. По... Даже если взять обычную семью, если у отца с матерью трое детей, двое из них хороших, третий там, ребенок непутевый. Какой бы он ни был, они его будут любить, это земные родители. Допинцы. Тем более небесный отец, к которому мы обращаемся в молитве и говорим «Отче наш». Угу. Поэтому Священное Писание нигде, нигде не показывает нам примера предопределения. Даже взять жителей допотопного мира. Написано, Дух Святой во времена Ноя проповедовал этим людям. Они описаны как э, духом, находящимся в темнице. Угу. Он им проповедовал, чтобы они спаслись. Взять жителей Садом и Два ангела пришли в Садом вечером и убедились, э, и они дали шанс этим людям. Лишив их зрения, они показали, что, друзья, ну подумайте, что вы делаете. Против кого вы идете? Против идет, кого да. вы идете Отдумайтесь, покайтесь. Угу. Но, к сожалению, эти люди сделали выбор угу. не на пользу. то, -то практически… Э... Ми народжуємося в цьому світі, і ми, якби, ну, перед нами стоїть ось такий гарний світ, все попереду, ми можемо формувати свою долю. план шикарний. Але, так, але а, є сатана, який впливає на те, щоб змінити нашу долю в гірший, в гірший бік? Так, да, вона показує, що ліжні орієнти, ліжні маячки. І ми збиваємося з курсу і забрідаємо не туди, куди потрібно, і потім розхлюбуємо проблеми. Але є кращий GPS, <кхи> який, <кхи> який, який і з іншого боку Бог також впливає і також Конечно. дає підказки, але як вийти на правильний шлях? Да, ну, так, але якщо ми входимо на правильний путь, Бог нас реанімує, відновлює в правах, uh -huh. э, покриває нас своєю праведністю, дає нам свій характер, ну, дає нам способності жити, будущее. Нашу работу, семью. Бог все может восстановить, все может перестроить, все может угу. переделать. Ну, тогда запитание, как люди правильно формировать свой шлях, свою долю, чтобы она все-таки співпала с Божьей волей. Ну, в первую очередь, нужно молиться: Господи, какие у тебя планы относительно меня в этом дне? И второе, нужно свою жизнь, даже свое видение своей жизни, нужно сопоставлять с Божьим Словом. Угу. Иначе никак. Угу. Доверяты Богу. И, и даже не читать. всегда путем опыта можно разобраться, Бог ли ведет или нет. Часто путем проб и ошибок может показаться, что вот это действительно путь лучше. Мне это приятнее, мне это легче, угу. мне это ну, больше окей. импонирует. А что ты открываешь Библию, оказывается, Бог это осуждает и просит, так не делай. Бог не завжди ведет такими приемными шляхами. А, иногда это процесс болезненный, как и любая другая угу. операция. Но иначе спасение невозможно. Ну, зрозуміло. Що ж, дуже дякую. Действительно, тема з mm, одного боку, досить складна. Тому що е, повністю зрозуміти Божі думки, Божі плани дуже складно. Хоча в той же час uh -huh. вони відкриті на сторінках Біблії. Якщо людина буде готова слідувати за ними, все в неї буде добре. Ну, у всякому разі, людина дійде до неба і Бог її врятує. Дякую, Сергію, за цікаву розмову. Е, я думаю, що після того, як наші глядачі почули нас сьогодні, я думаю, це побуде їх ще більше дослідити слово Боже ще більше читати. Дякую, Дякую. Е, друзі. Я нагадую, що ми сьогодні говорили про долю і дізнавалися, яким же чином ми можемо нею керувати, чи будь-хто інший. Як виявилося, потрібно довіряти просто і йти по його шляхам. Якщо у вас залишилися запитання стосовно цієї теми, або ж будь-які інші духовні теми, будь ласка, телефонуйте до нас за номером телефону 0800 30 20 20. Нас на зв'язку завжди є священнослужителі, які готові відповісти на ваші запитання. У нас зараз невеличка пауза, але ми скоро повернемося, тому що це ще не кінець programy naszej